Yo quisiera presentar un fragmento de una de las obras dramáticas más importantes en obra de Federico García Lorca, que se llama Bodas de Sangre. Este fragmento no es muy grande, pero muy elocuente y muy poético, y representa lo mejor y lo esencial del estilo puramente lorquiano. Mujer. Era hermoso el jinete y ahora montón de nieve. Corría ferias y montes y brazos de mujeres. Ahora musgo de noche le corona la frente. Madre, girasol de tu madre, espejo de la tierra, que te pongan al pecho cruz de amargas adelfas, sábana que te cubre de reluciente seda y el agua forma un llanto entre tus manos quietas. Кто-то сравнил Федерико с лебедем. Приземистым и неуклюжим на берегу, но прекрасным в своей стихии, озаряющим светом своей красоты все вокруг. Да, таков и был Федерико. В обыденной жизни он казался неловким и нескладным. Лицо его на редкость живое и умное, с крупными, далеко не изысканными чертами, по временам омрачала какая-то невнятная тревога. Но стоило Федерико взять в руки гитару, или сесть за рояль, или увлечься разговором, как движения его становились легкие и изящны, а в очертаниях лица, в глазах, в рисунке губ проступала дотоле скрытая гармония. И не было человека, не подвластного его обаянию. Федерико преображался, и преображалось все вокруг. Так преображается озеро, когда по его глади скользит, отражаясь в воде, лебедь. Федерико со всеми держался просто. Конечно, цену себе он знал, но заносчивости, свойственной моему брату, был начисто лишен. Еще, тоже в отличие от брата, Федерико был поразительно устойчив к влиянию. Никто не мог заставить его переменить мнение, если речь шла о важных вещах. Ни за что и никогда. Федерико оставался при своем. Прелюдия. И тополя уходят, но след их озерный светел. И тополя уходят, но нам оставляют ветер. И ветер умолкнет ночью, обряженный черным крепом. Но ветер оставит эхо, плывущее вниз по рекам. А мир светляков нахлынет, и прошлое в нем потонет. И крохотное сердечко раскроется на ладони.